Я не знаю, сколько там на канале у меня видео в плеерах Panasonic RQ серия S и ранее серия SX. Наверное, уже удивить вас мало чем можно. Ну вот, пожалуйста, полностью разобранный механизм. Полностью. Вообще все, что можно было снять, я все снял. Осталась, в принципе, одна передающая шестерня на бобинку обратного направления. Соответственно, бобинка обратного направления. Бобинка прямого направления. И сама рама. Все остальное демонтировано.
Теперь нужно это все обратно собрать.
Зафиксирую работоспособность плеера Panasonic RQ-S70 после столь необычного серьезного ремонта. Полностью перебрал механизм. Вот, вставил кассетку, сработала защита от провисания. Проверяю. Play реверс, стоп, перемотка назад, стоп и перемотка вперед. И скорее всего это будет
промежуточный результат. Тем не менее, давайте померяем степень детонации в прямом направлении. Радует, что механизм крутится довольно-таки легко. Я не регулировал еще скорость моторчика, вращение моторчика. Это вот заводские настройки. И вот смотрите, есть два пика на 32 Гц и на почти 50, на 47, на 48 Гц. По поводу второго пика на 48 Гц я не знаю, что это за пик. А вот это вот 32 Гц, это моторчик. Моторчик у этого плеера получается расшатанный. Попробую что-то с этим сделать. И обратное направление. Вот, в обратном направлении вообще все хорошо. Уровень по каналам неплохой. Вот, и то же самое. Пик на 32 Гц, больше 0,5%, подсказывает нам о том, что моторчик ушатанный. И есть смысл что-то с этим сделать, потому что, смотрите, все остальное прям вот в идеале. Да, вот этот пик на 50 Гц непонятный мне еще. Но вот если что-то сделать с моторчиком и уменьшить детонацию именно от моторчика, то тогда и общий уровень детонации должен, ну, так заметно снизиться. Я поборюсь еще за этот плеер, учитывая вот эту вот картину. И тогда вернусь к вам с финальным результатом. В итоге я модифицировал моторчик. Я поставил раму с 24-го моторчика и нижний ротор с 24-го моторчика. Верхний ротор будет у меня с 26-го моторчика. Пасек поставил ближе к сечению 0,6. Тоже длиной, полудлиной 99 мм.